пришел. Виталик, ты куда? Ну, сначала в парк постараюсь познакомиться с телочкой, а потом, если не получится, то на пляж. На, одень панамку. Ну, мама. На, возьми гроши. О. Подойдешь к спасателю, дашь ему 50 копеек, чтобы он следил только за тобой. А если будешь тонуть... И он тебя вытащит из воды, дашь ему еще 50. А если я утону? Экономим 50 копеек. Здрасте. Здрасте. Наташенька, можно тебя пригласить на пляж? Я очень хочу тебя побачить в купальнике. Виталик, может, тебе просто фото подарить, чтобы ты наконец-то от меня отстал? Ну, можно и просто фотографию. Ой, Виталик, ну ты лох, Ну что, я квин то ему дома сидит и чешу. Можна з тобою познайомитися. звати Віталік, а тебе як? Наомі? Чи може? Дженіфер, Саманта. І кібака Ага. Ну ладно, ти не розстраюшся. Я теж колись на пляжі заснув та загорів, так як ти. О, так я зараз піду на пляж загорю і тоді ми з тобою точно познайомимося, так? Да? Пока. Дурачок какой-то. Привет! Меня звать Виталик. Двадцать гривен. Ого! Дорого! На! Так, вот тебе ключ от шкафчика. Вот тебе контрамарка. Угу. И шезлонг украдешь у кого-нибудь. Поняв. Так, постой. Захочеш в туалет 2 гривні. Та ладно, не переживайте, я, якщо йшов в річку. Батігарічески запрещено. Штраф 100 гривень. А як ви це провірите? Я извиняюсь, а вы не знаете, где тут можно плавки купить? Бо я свои дома забыл. Могу дать на прокат. Только паспорт залог. О, хорошо, что я паспорт взял. А если я их потеряю? Тогда я на этот паспорт возьму кредит на машину. Не надо, пожалуйста, бо меня мамка вбьет. Только вернешь их целые, чистые и сухие. Понял. Пугану. Привет. вы Можно я с тобой познакомиться? Нет, нельзя со мной познакомиться. Шуации. А я люблю спортсменов. А у меня второй разряд по шахматам. Шу, нет, ты не понял. Я люблю спортсменов-экстремалов. Я у дяди Толи вырывал яблоко. Если бы ты бачила, какие у него доберманы, ты бы тогда поняла, что такое экстрим. Ты знаешь, сейчас пойдет мой парень. Он чемпион по обоям из правил. Вот тогда ты точно узнаешь, что такое настоящий экстрим. С этого надо было начинать. Пока. Было вчера на пляже, так захотелось кукурузы. Ну, на нашему не было, и пришлось идти на нудистки. И что? Знаешь, если выбирать, то попадаются вполне приличные качанчики. Привет. Можно я с тобой познакомиться? Нет. Чё тебе? Мне нужны сильные и героические мужчины, Ну, а я чем тебе не подхожу? Ну вот что героического ты можешь сделать? Да я могу сейчас пить кататься на скутере так, что тебе типать будет. Да! <с да! Ну давай. Только ты, ты никуда не уходи. Стережи мои кроссовки, ладно? Меня звать виталька. Привет. Привет. А можно полихачить на этом скутере так, чтобы все, кто на это дивится, чтобы аж тіпало. Да, конечно, можно, но только со мной. Поехали. Блин, эти экстремалы? Да. Есть ребята, у которых риск в крови. Им лишь бы адреналин повыделять. Один его прямо в речку и выделяет. Эй, ну что, понравилось, доволен? Так хотел? Оу, эй, все нормально? <laughs> о, эй, ты как? вообще? Слушай, что-то он вообще плохой. Может, его водку натереть? Давай, шут. лучше ну, его внутрь? Воу-воу-воу, <laughs> хватит, хватит, а? Слушай, ты иди, наверное, полежи-ка, а? Давай. Давай. <laughs> Давай, иди. Слушай, ну по вообще. Не знаю, на який пляж мені завтра піти. На простий, на нудістий. А може на дікий, де нікого нема. Ты на який не підеш, то ти коли роздягнешся, то він одразу превратиться у дикий. Я не понял. Извини, що попали. Повнімательні треба бути. Не бачите люди на спи. Прости нас. спадай, пожалуйста, м'яч. А у нас одного игрока не вистачає, Ты не хотів би нам помочь? Мені це не інтересно ходити по пляжу і питати, хто б захотів би з вами пограти. Ты що, никак-никак? Ладно, похожу, поспрашую. А може я з вами поіграю? Стоп стоп. Стоп, стоп. Стоп, стоп. Стоп, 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 стоп! Спокойно! У -у -у. Я рядом, все нормально. Mm -hmm. Ну а, подвернула. вернула. Mm -hmm. Треба сделать массаж. А ну повертайся. Mm -hmm. Яй на живот. Mm -hmm. а, учиться! Вот ты такой молодец. Ты все знаешь. И все умеешь. Ты такой красивый. Ты так хорошо делаешь массаж. Виталик, у нас кремом от загара. Только меня первый. Нет, меня. Я его первая заметила. Нет, меня первая. Нет, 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 меня первая. Нет, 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 меня. Ну, меня, пожалуйста. Успокойтесь. У меня крема на всех хватит. Виталик, скажи, а у тебя есть девушка? Ну ты думаешь, что спрашиваешь? Конечно, есть. Очень жаль. Ну, мы знаю, уже решили расстаться. Потому что она все время на работе, и мне надо ехать. Виталь, а давай выпьем шампанского? Ну, это вас же пятеро, и я все две бутылки брать надо. Не, це дорого. Ты думаешь, мы не сможем угостить такого прекрасного парня? Рада девчонки? Да. Ну, да, да давай-то. <реклама> Слышь, мужик, а это чё? Все твои? Не, все две девушки должны пить ты. <реклама> <реклама> А как это у тебя получается? Ну, что тебе сказать? Це либо дано, либо не. Диви, дивна, ну диви, Як тобі мій новий купальничок? Що це за ірунки? Тю, це ж вульгарно. Вульгарно було б, якщо було б отак. От а отак от це сексі. Шмексі. Мілія наливайте шарове шампанське. За нас. Угу. Ти молодець. Віталік, скажу, тебе чесна? У меня большая слабость к мужчинам модельной внешности. Поэтому я приглашаю тебя на свою яхту. Куда? Не, на яхту я не поеду. А может поедем ко мне домой? А что мы там будем делать? Фильмы посмотрим. Не, я твой прикол знаю. Ты до меня будете приставать. <свист> ты что? Мы же серьезные девушки. Я депутат, Наташа директор банка, а Лида и Марина вообще занимаются нефтью. Ты что? Да, Мы не знаем. А я и так уже всю. Уже... Ладно, а. поехали. Слышь, ты чмошник, мяч подай. А где фотомодели? В журнале, который у тебя дома в туалете лежит. Мяч подай. <связь> На, а может, хочешь с нами сыграть? А то у нас одного человека в команде не хватает. Не, мне это не интересно. Потом вы меня шампанским напоите, до себя до дому пригласите. Не Слышали? Вчера под Киевом поездом панду насмерть сбила. Вечно эти мажоры машинисты понапиваются и гоняют, как ненормальные. А потом панды страдают. Да, жаль. раздевалки. Вот все. И чистые сухая и целый. И это... Что? Может, телефончик ставишь? Кто? Кто я? Ну да. Ты хоть и дрыщ дрыщом, а с пятью девками развлекался? Паспорт отдайте сначала. М -м -м. В жизни, как на пляже. Якщо ваша тлочка називає вас солнышко, то вона по-любому буде під вами лежати.